О, дяка. Ну, коли є, коли є, хоч якісь спроби конструктиву, я тут навіть звуком грався, не хотів пропускати. От, бо тут складніше трошки. Здорово. Слушай, ми з тобою давно дорогу. общались, і з тобою вийшов крутой відос, а потім ми общались второй раз і що-то і короче, фігню малов. А сьогодні що що, как? Какую? Какую фінюлу? Ты а, да просто там начал ругаться. Первый видос ты рассказываешь, вот смотри, чтобы я ничего не соврал. Ты воевал на Донбассе <rummeled> в 2015 году, правильно? Uh -huh. Ты россиянин, который туда приехал. Ты сам не из Донецка, не из Луганска. Правильно я все говорю? У меня с Донбасса бабушка. Не, ну бабушка, но ну ты-то приехал на Донбасс в 2015 году с Россией. И, что? и ты мне рассказывал, что ты верил, ты думал, ты был идейным. В 15 году ты воевал, а сейчас говоришь, я не поеду и даже в тюрьму сяду. Но на эту войну преступную я не поеду. в видос ты с тобой. Ты, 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 да. Не говорил, что я ты со мной общался. Да, да. И вот это Но настолько давно было, это настолько давно ты. было. Я а если а если, сказать, я докажу, я, если, а если я, я докажу, если я докажу. Я это бока... тупо в самый низ мотать, это я еще, это я, мне кажется, тогда вообще только, там может тысячи две будет просмотров на этом видосе. Это У -у -у -у. такая древняя У -у -у -у. история. И вот, ты настолько по красоте. А ты сам на Украине где? В Киеве, в Украине, а не на Украине. Это русский язык ты мне не будешь обучать русскому языку. Да зачем, Комсер. тебя же Россия обучает. смотри. Ополченец Вы против войны» называется видео. Свое, Твоей пять... родной речи пять с половиной пять с половиной тысяч, пять да. с половиной тысяч просмотров. Смотри, а давай поднимем да этому видео. Моё, давай 40 тысяч сделаем. Давай, давай. Они ж давай, тогда давай, еще давай, не знали давай. ни меня, ни тебя. Давай. смотри. Ну это ж ты сотри. Ну ты давай. или нет? Давай ты или нет? Твои глазки. Подожди. Ну давай. Запускай. Давай, смотри, как называется: ополченность против вины. Ты красавчик, я тебя там Давай. хвалил. Ты говоришь, Запускай. да, я Запускай. воевал. Сейчас я снизу, я все на скорости 2, 2х смотрю. Тут смотри, с анонсом. Я даже раньше анонс сделал. Я раньше делал анонс, когда есть что-то интересное, я вставлял. Не скажи. Поехали, смотри. Что вы будете делать в тюрьму, сядете? Угу. Ну, сяду, посижу. Кажешь, сяжу, я говорю, шо? <тас> да, ты говоришь, я нет, не пойду, спасибо. не пойду любой ценой. Я говорю, и в тюрьму сядет, и ты говоришь да. Целый видос, смотри, 11 минут ты изливаешь душу. Я ты <право> ну, ты блогер. Ну так целым куском, смотри, <право> не вырезал ничего, смотри. То есть, то, то Почему то так много людей, людей которые раз. выполняют? С любой стороны. Да, ну, знаете, вот с, с любой, ну, Любую. Да, Улья, Ты, ты. Расставка. Ну, послушай, что ты там говоришь. Ты говоришь, я был в 15-м, верил, верил, думал, что делаю правое дело. А теперь понял, что это ужас. Понял, насколько несправедливо, что ты не пойдешь на войну. И вот видео начинается с кульминации. То есть я вставил кульминацию, где я говорю, что ты в тюрьму сядешь, ты говоришь, ну, сяду, посижу. Я говорю, так, вот ну, это красава. И шо, шо, ну, а что, что там? Украинец, ты ты, где сейчас? Так подожди, я не могу понять, ты переобулся? Ты теперь уже поддерживаешь СВО? Ты уже собрался поехать на СВО или что? Да, я был там. Ну, в 15-м. Или уже вот недавно был? Ну, и недавно был. То есть ты мне... А когда это было у нас? Год назад. Год назад, сейчас число скажу. Я, кстати, даже не знал... 14 октября. 14 октября 2023, 2023. год. Угу. Ты сказал, что ты Я понял, был, насколько два это жесть. Года назад. Почему два года назад? Ну, ну пол, год. полтора года пусть будет. Да. да пусть два, три, какая разница. Ну, ну, ты ну, со мной ну, говорил и изливал душу, что ты на войну никогда не пойдешь, потому что ты понял, что это мрак. А получилось то что да А ты знаешь, блин, как это называется? Вот я так хочу вспомнить. Короче, э, короче, короче, как бы, как же это называется? Короче, если ты что-то когда-нибудь читал, интересовался историей тамплиеров, вот я вижу по глазам, что ты интересовался, mm -hmm. бо я вот так сложилось, что всю жизнь мне это интересна тематика. И вот короче, э, тамплиеров обвинили. Э, в Ереси там обвинили, э, скажем так, во многих грехах и их по, и их под пытками застав, заставили признать это все и покаяться. И когда их передали да, папскому нет? суду, передали папскому суду, да, папы Римскому. что стали? Почему ну, стали почему христиане? Православные стали. Да, тамплиеры православные. православные стали, да. Вот тамплиеры да. стали православные, но это, конечно, информация для тех, кому цикаво и то, кто будет слушать это. Да. Вот, ну на русском языке, там же русскоговорящие, может, посмотрят, то я и для них. Смотри, в чем прикол, что когда тамплиеров передали э, папскому суду. И они могли сказать, что нас вынудили, ничего мы такого не делали. Они боялись это говорить, потому что самым страшным грехом в то время было это покаяться в грехах и снова и снова вернуться в ересь. То есть самое страшное это отказаться от покаяния. Это самое. Вот я не помню как это название, по-моему, есть точный термин. Когда ты покаялся в грехах и потом опять признаешь или берешь этот грех на душу. Они, не совершая грехов, они, будучи оклеветаны, это Франциск у нас был, по-моему, они оклеветаны... Они оклеветаны были и признали под пытками, но когда очутились у себя, у себя, скажем, опять же, у папы, у Рима, тамплиеры только папе подчинялись и больше никому, они могли сказать, да нас вынудили, мы не виноваты, но настолько у них было в голове, что покаяться и отказаться от покаяния еще страшнее, что они решили лучше умереть с покаянным грехом, которого они не совершали, чем э, сказать правду, но их э, признают вот этим вот двойными еретиками это самое страшное. Hey, okay. Так ты был на войне в 15-м, ты сверху взяла грех на душу тогда. Ты увидел, что ты тварь, ты увидел, какая ты мать, ты увидел на стороне чертей, что ты чертей воюешь. Ты не просто одумался, ты не испугался, чувак. Ты не не э, там денег не хватило или нет обеспечения. Ты говоришь, что мы делаем? Ну ты посмотришь, что ты там говорил, да? Что я буду пересказывать? Ты покаялся и сказал, что ты в тюрьму сядешь, но это преступление не повторишь. Заметь, там преступления не делали, а ты сука, сделал. Покаялся. Призывал этого не делать, и после этого ты пошел на войну? Возьми. Я не знаю, что даже с тобой будет. Тебе даже гиена огненная, это, скажем так, курорт. Возьми. Ты, ты просто помноженная на в степени Вот. Ты просто этот, логарифм, логарифм, где основа и степень это Вот это ты. То есть твое Или даже покаяние раз не раз интересно, раз ты уже раз, раз, раз покаялся, и ты опять, с, с, э, скажем Я так, согрешил. Еще раз. Ты уможешь, чувачок, ты умрешь, не умрешь, э, не своей смертью больно, мучительно и, и бесславно. Нет. А моя, э, в том числе и задача записать тебя, чтобы потомки знали, что ты помноженная на. И все. В степени. что крыша будет. Что, крыша? Как по украински крыша будет. Пробитая гвоздем твоя вот так вот будет по-украински крыша вот медалька тебе колбу будет в подъезде где-то у тебя возле лифта вот так вот переводится крыша а, как тебе а как те крыши не так тебе прибьют медальку чтобы ты пожизненно с этой медалькой ходил Ну, точнее пожизненно будет длиться очень мало потому что там той жизни уже после прибитой медальки пару минут Ну, я навіть а... не буду тебе просить извиняться, я просто піду далі. Ти... На... ти покаялся і знову взяв этот грех. От, ти. Я же говорю, все. Я не мусульманин. Слава Богу, що. Ти ні хто вообще, ти моя помножене наразі. Вот. А про православних тамплієрів сподобалось. От прям прикольно, що вони ж православ'я прийняли. Мабуть, за це їх і друзі катували, за те, що тамплієри. Приняли православие. Здравствуйте. Здравствуйте. Пообщаемся с вами. Давайте. Давайте. Желаете выбрать тему? Да, и не знаю. У вас есть, может, какая интересная тема? Есть. Угу. Вопрос могу задать вам? Давайте. Осуждаете ли оправдываете нападение на Германию на Советский Союз? Германия на Советский Союз, да, осуждаю. Почему? Ну, там такая человеческая ненавистическая была идеология. Они, в принципе, планировали да, часть, часть народ населения Советского Союза. Они, по-моему, даже особо это не скрывали. Почему человека ненавистническое, они настолько любили арийцев и защищали арийцев, и расширяли для них территорию, ну, но другие пострадали. А про кого немцы должны думать? Про Советский Союз? Думали про немцев, все правильно. Ну, они, они на нашей территории пошли, поэтому да. Они наши враги. А, вот так. То вот. есть они хотели за счет своего населения расширить э, за счет, то есть нашего населения, расширить себе жизненное пространство. То есть вот. несправедливо они, по-моему, так и у них в идеологии так и было, по-моему, написано. Да, именно так. Не просто, но ну, они так любили свою нацию и так за своих боролись, что, ну да, это как-то негуманно, несправедливо. А нападение России ну, на Украину они, осуждаете? У них, подождите, у них в концлагерях даже были граждане э, Германии, Они своих тоже периодически сажали. Конечно, конечно. Оппозиционные там какие-то силы были, там даже и коммунисты были, и демократические какие-то силы. Вот. Безусловно. Плюс они э, по, по расовому принципу, допустим, да, людей ненавидели. То ну, плюс псевдорасовому. Нету такой расы, ари арийцы, есть манголоиды, европеоиды. Это псевдоидеология. Ну, да, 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 да. да, Идеология, псевдорасовость. Идеология А вот нападение России на Украину осуждаете или оправдываете? А, нападение так, ну тут нужно, да, тут нужно дискутировать. Можем, дискутировать. ну если, если нужно, можем дискутировать, конечно. Давайте. Ну тут же нужно смотреть, как, как говорил Козьма как Прудков, зреть в корень, да, то есть смотреть в проблему, суть проблемы, почему это все произошло. А почему мы там не смотрели в корень? Где? Ну только что вам достаточно было данных параметров дать оценку им нужно было, не им нужно было жизненное пространство, они об этом не скрывали, да? ну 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 причина да причина ну да заботятся а мы тогда почему на вас напали получается? тоже жизненное пространство, если посмотреть на территорию Российской Федерации не в моем ну, мире не хватало. в моем, в моем мире и миропредставлении представлений, причину преступления, скажем так, это не тот фактор, который должен обсуждаться. это вопрос преступника, а. это его личные дела, почему он совершил преступление. То есть а. я щ... смотрите, как я просто рассудил. Не, ну причина а... же должна какая-нибудь объясняемая причина, почему... С вот смотрите, я... Вот, вот, вот. я исхожу, я исхожу сейчас не с какой-то книги, не с какой-то статьи, я исхожу с ваших слов. Да. Почему? Не, не, я вы, я, я хочу, чтобы вы э, как бы для себя, да, вот, э, ну как бы дали свою оценку действиям России. То есть как вы на это смотрите? Нет, так я просто не... вашу позицию по тем же факторам uh -huh. экстраполирую. Когда я вас спросил. Uh -huh. Но они же они ж отстаивают свое. Ну да. А чем плохо? Uh -huh. И вы сказали плохо тем, что они на нашу землю пришли. Все. За счет нас, да. Там не было, что если бы они пришли на нашу землю с другими причинами, возможно, это было бы не ужасно. Вы сказали, что бы они там не отстаивали, ужас, что они пришли religion. на нашу землю. Российская Федерация пришла на украинскую землю. Почему мы апеллируем к причинам? Like, ну, фактор а... есть наша земля. А то, что вот эти две самопровозглашенные республики решили не жить в составе Украины, вы не берете это в счет? Тогда давайте возьмем аншлюз в Австрии в счет референдум, который давайте. под состоянии оккупации был проведен, где 99 было явка и 99 было поддержали. Но потом У -у -у. все это опротестовали. Ну ладно, тогда были другие законы а У -у -у. в России. Нет, ну, тогда тогда давайте, если 39 год возьмем, да, когда Луганскую, Тернопольскую, Ровневскую области к вам присоединили? Не присоединили, а Советский Союз захватил. А, то есть вы говорите, настаиваете на том, что это все-таки был захват. Это не я настаиваю, это, это историки, к, компетентные эксперты в этой области, говорят, что это был захват, да. Согласно этой логике, эти земли нужно вернуть Польше. Ну и все другие земли, которые Советский Союз получил в, в, при данном разделе, конечно. Не, ну тут мы говорим. Не о чем мы о, Польшу, в... Польшу Украину отделяем, но отделяйте его то, что там было. Какие вопросы? А там, допустим, где, например,. Ну сейчас, например, Советского Союза уже нет, но вы же знаете, какие части в Советском Союзе тоже были на тот момент отошли к Советскому Союзу. Но оно было захвачено, да. Это Александр Македонский захватывал, все захватывали. Но потом появилась договоренность, опять же, не, не важно про международное право. Есть договоренность даже между Россией и Украиной о признании границ. Есть подписантами заключительного хельсинского документа, есть подписантами, учредителями ОБСЕ, ООН, договоров признания границ, Беловежского соглашения, Будапешского меморандума, Договора Черноморского флота. То есть убираем международное право просто даже между Россией и Украиной ряд договоренностей, которые вы односторонне перестали выполнять. Ну да, это вследствие вашего госпереворота в 2014 году. Ну, так и Гитлер вследствие желания расширять, э, создавать не, не, а вот Гитлер, это либо страх. Он со всеми законными правительствами он просто их кидал. Если взять Польшу, допустим, да, он Так и вы кинули, я же говорю, и вы кинули. Вас, а где мы вас кинули? Конкретно мы договаривались с э, законной власти, а у вас в 2014 году пришла незаконная власть. Зачем вы э, даете неквалифицированную не, не оценку? Произошел госпереворот в 2014 году. Разве, нет, не не, разве не так? Разве не так? Именно не так. А... А подождите, Янукович, да, да, ну в смысле как бы исполнял свои э, свои полномочия прям до конца президентского срока? Смотрите, я, я, я понимаю, вам я вам объясню. Вам очень сложно понять. У нас э... не сложно, все очень просто. Не, есть, не, вам... а, есть определенные а, законы, да, там уставы, да, по которым нужно следовать. Согласно этим законам вы совершили, ну, ваши... Не-не-не, ваш вот это шаг. уже лишнее, вот а это, это уже лишнее, ли? остановитесь. Лишнее? Потому что первая часть правильная, у нас вот, вы прямо спасибо вам, прямо аплодисменты. Вы прям слова с моей головы достаете, как будто читаете мысли. У нас структура, четкая структура законов и других нормативно-правовых актов, и мы действуем лишь в их, лишь как бы регулируя, регули... как это регулируясь, контролируясь и регламентируясь этими нормативно-правыми актами. Uh -huh. Это в России президент и царь, и бог, и судья, и дипломат. То есть если нету Путина, то и армии некому управлять, и страна исчезла, потому что Путин это государство. И все договора, которые Путин подписывал, они нулируются, потому что их, наверное, лично Путин подписывает во-первых, те документы и договоренности в них Янукович вообще не фигурирует никаким образом, ни как Янукович, ни как президент Украины. Определенные а -а -а. договоренности а -а -а. между государством а -а -а. Украины и когда переизбирается президент, или умирает, или уходит, а -а -а. или его свергают, данные договоренности они с Украиной, а не украинским президентом, они продолжают действовать. Понятно. Три миллиарда долларов, которые вам дали в кредит. Как, как ваш Турчинов сказал? Брал Янукович, пускай он и отдает. Подождите, подождите. Мы сейчас же разбираемся, был переворот или нет, и аннулирует ли да, этот да, переворот... Я, вы, не, это а причем тут переворот. 3 миллиарда. Понятно. Вы говорите, что... Переворот не через... А 3 3 не не не, не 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 вы подождите. 3 миллиарда... Я же у вас фигурирую. У вас в голове казан, где вот так. 3 миллиарда, бандеры скакали, Майдан доскакались... Мы же подождите, мы сейчас в линеечку, мы в линеечку, в цепочечку выстраиваем. Да, да, выстраиваем, Преволю, цепочечку. Типа. выстраиваем в, э, в цепочечку. Выстраиваем в цепочечку. Я же говорю, я вам даю говорить, вы, вы говорите, когда я говорю, вы до трех считаете и со мной говорите, без проблем. У нас будет цепочечка. Заключено ряд договоров, ООН, Хельсинский заключительный, ОБСЕ, признание границ, Будаперский меморандум, опять же, Черноморский флот, конвенция, резолюция. Беловежский договор. Данные договора никакого участия Януковича, наличия Януковича или наличия украинского президента не требуют. То есть эти договора действовали и продолжили действовать. Это даже если бы Януковича свергли. Если бы Януковича взяли на куски и на палки подставляли бы его части тела, все равно бы эти договора действовали. А Януковича никто не свергал. Опять же, я понимаю, россиянам сложно. У нас президент — это не царь и бог. У нас три гилки влады. Три гилки влады. Баланс, баланс. Законодавчая, выконавчая и судова. Они все друг друга контролируют. Эти законода, законодатель утверждают законы, эти их выполняют, эти контролируют, как происходит и первое, и второе, эти контролируют их. У нас сбалансировано. У нас, если один президент выпадает, государство продолжает быть. А президент не выпадает. Президент не вышел на работу и официально на следующий день заявил, что он не будет выполнять взятые обязанности на себя днем ранее в договоренностях с оппозицией. То есть переворота никакого не было, ни по признакам, ни по порешениям компетентных органов. Даже если переворот был, все эти договора продолжают действовать, и вы односторонне нарушили эти договора, как нарушал Гитлер, кидая, кидая другие как вы сказали, правительство. И когда я вас спросил, почему причиной расширения э, пространства для немцев не есть валидной причиной, вы сказали, потому что все да, но они пришли на нашу землю. А когда вы пришли на нашу землю, вы начинаете придумывать почему. Плохо, плохо, плохо. Может, а эти земли скоро станут русскими. Да, мне... Не, не, эти земли, может, станут русскими, что столько будет там русской крови на этих землях. Вот, что в принципе, вот непонятно, сколько земли, а сколько крови русских будет. Может, вот таким образом, оно немножко побудет русской землей. А дальше впитается, прорастут цветы, прорастут те семечки, которые жены ложат своим российским солдатам в карманы, и будет украинская земля родюча, родюча чернозем. И смущает вот, ну, я понимаю, что люди... Мы же с вами уже разговариваем каждый, да, сам по себе, я так понимаю. Некуда, что им делать-то? Вот и вся... Ничего, давайте дальше пойдем. Мы же с вами разговариваем все равно в параллели. что э -э самое интересное, у вас пока... Да, да, да. 3 миллиарда, я пошел дальше. Да, прикольно, что вы повторяете все. Я показываю так, вы тоже показываете. Показываю, и вы тоже показываете. Класс. Ладно, идем отдали. Здравствуйте. Здравствуйте. Здрасте. О а чем общаетесь, а че общаетесь сегодня в чат рулетки? Да ни о чем, просто. Давайте просто. Давайте просто. Давайте, а вы так в вышиванке вообще, да? Да, Украину. поддерживаю Украину. Сейчас, Украине, Сейчас тяжело. Украине тяжело. Правильно вообще, молодец, патриот. Да, да. Это да, ну, да, только да, дело да, даже не в патриотизме. Мы все не мыслящие не люди Украину поддерживают. Люди украину, на нее мы же, мы напали. же напали. А ты же сидишь прямо сейчас в Украине вообще? Да, в Киеве, да в Киеве прям. И тебя не ловят, да? Никто тебя не цепляет. Да я не убегаю, чтобы меня, чтоб меня ловили. Я сходил в военкомат, военкомат, все. все Стою на учете. На учете. Жду, вообще, повестки. жду повестки. ТЦК вообще всех ловит, а власти ловят. Нет, это вам так показывают, вот что они всех, что ловят. всех ловят. Это нормально, поймите. поймите, это нормально создавать определенную картинку. Ну, это это правильно, со стороны России создавать картинку. Это, это вообще без вопросов. Просто вы должны понимать, что так оно и работает, что в вашем телевизоре, в любом случае буду говорить, звучать, утрировать. Это так и должно быть, это нормально. это нормально. Я это, если честно, я это все понимаю. Вот, вот. Но воспринимать это как за чистую, монету, За чистую не стоит. монету не стоит. Есть, когда и ловят. Сейчас вообще Россия ведет серьезную кампанию против наших военкоматов. Где-то подпаливает, где-то и Где-то люди там нападают на военкомов, чтобы боялись. Правильно, пытаются сорвать. Вообще вопросов никаких. Что-что? Что-что? Вы Россию как вообще воспринимаете? Ну, как врагов, которые пришли на... Суд. Не, ну мы это так вы... воспринимаем. Это вам такое вбили в голову, что Россия вас... Ну у меня реально два друга умерло от рук э, россиян. россиян. Нет. Ну тут как бы да. да. А, извините, вы меня не друг, вы мне просто сейчас товарищ. По... Ну. Вот именно товарищ лучше не придумаешь. Вот это лучшее, что... Я предлагаю до конца нашего скорее всего, недолгосрочного диалога, называть друг друга товарищ, это будет прям... Вот это все и передает. Вроде и товарищ, но в спину-то тебе нож в... Вам друг больше Америка, да? Нет. Нет. Своей жизни. Вот я просто хочу жить на своей земле, говорить на своем языке, чтить тех, кого я чту, и чтобы мне не рассказывали, что я, что я должен делать. В общем, в городе живете. Что что? Что что? В каком городе вы живете? Место Киев. Место Киев. Ну, так это русский город. Не, а это, там... это мать городов русских. Когда-то Киев держал под контролем э, и брал дань с ваших земель. И вы служили Киеву. А потом, когда пришла Золотая Орда, вы подлегли под монголов. И служили монголам. Вот. Поэтому, ну, когда-то Киев вашими землями управлял, это правда. Управлял это Только правда. ваши земли до Киева каким образом? Разве что как сын Киева. маме. маме. Ну, я в Киеве, вот я в вышиванке в Киеве. В Киеве. Мой Киев. Я тебе вообще звоню откуда сейчас? А у меня нет определителя, мне без разницы. Вижу флажок Россия, все. Ну, вот именно. А я вообще из Донбасса, с Украины. О класс. О, класс. Расскажите, товарищ, когда и как вас ущемляли между побегом Януковича и, и референдумом про независимость так называемых ДНР. Нас ну вот вы свою историю расскажите. Вот смотрите, 27 числа февраля захват парламента Крыма, Майдан, а 11 мая... Донецк и Луганск на псевдореферендумах голосуют за отделение. Что случилось, расскажите, расскажите. между этими Что датами? Этими датами. Да. Да. А, ну, у нас начали вообще бомбить. Нас начали просто... Ну, бомбить вас россияне начали. Село Гуково, Ростовская область, это же доказано. вообще хрена. Село Гуково, Ростовская область, начали бомбить. Первые обстрелы Мариуполя. Гугово да не село. Что ты знала? Ну город, извиняюсь. Видите, вы хорошо знаете географию российскую. Я ее очень плохо знаю. Вот. И э, ну вот, смотрите, падают бомбы, например. Вам это не нравится. Как вы определили, что это Украина бомбит? Почему вы подумали, что своя Украина, свое государство будет бомбить своих людей? Почему Краматорск не забомбили? Вот у меня друз друзья с Краматорска, что не бомбили? Может, ты знаешь, Луганской uh -huh. uh -huh. uh -huh. Мы уехали в Россию, а там мои родители остались. Их тупо стояли хочу Украина. И стоп, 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 стоп. В смысле, со стрелкового оружия? Не-не-не, вы, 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 лозунг, лозунг не катит. Деконструируйте лозунг. Что значит, стояли украинские военные с чего? С стрелкового оружия или минометом? Я же не, не калибр вас минометом. Как вы поняли, что это украинцы? Ваши родственники. Они зашли, потому что это украинская армия. Она Зашли российские боевики, с Гукова палят по Мариуполю, в Славянск заходит Гиркин. Приезжает украинская армия, вы не рады, что приехала ваша армия вас защищать? Нет, мы не, не были рады. Почему? Почему? Мы не хотели жить с Украиной. Вот, аминь, ура, наконец-то. Я вот просто уже скоро будет какой-то штучный интеллект за меня это делать. А, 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 обычная классическая схема. Я встречаю жителей Донбасса, так называемых. И они говорят: нас ущемляли, нас бомбили, нас ущемляли. Украина, Украина. Мы вот так разбираем каждый момент, и оказывается, что мы просто не хотели быть с Украиной. Никто вас не бомбил, никто вас не ущемлял. До времени не было вас ущемлять. Кто вас мог ущемлять? В Киеве вертикали власти не было. Турчинов исполняющий обязанности. В Киеве не все было под контролем. Кто когда вас собрался ущемлять? Никто вас не ущемлял. Вы просто приучены ненавидеть Украину. Вы считаете Украину менее значимой, чем вы. Вы считаете украинский язык сельским языком, а украинцев малоросами вы считаете. Вот и все.